Ладно, посмотрим. Ты там так, между прочим, там, в общем, А? сообщи этим. Я говорю, между прочим, сообщи своим, что, блядь, девушку не отдадим, блядь, пусть
Мы уже Буйные, которых мало. интеллектуальная каста такая. Сейчас, друзья, извините, я забыл включить звук, и 8 минут нас люди не слышали. Точнее, но вы можете, друзья, если у вас проблема там со связью, глушат и так далее, перейти на сайт imiradio.pl, imiradio.pl, и вы нас можете слушать там в прямом эфире с опозданием в несколько секунд. Да, и вот сейчас я как раз представляю. Ну, я думаю, что постоянные слушатели по голосу уже могут определить. То есть постоянных ведущих ими радио это ведущий передачи «Адыга Хабар» Ибрагим Яганов, один из лидеров, без сомнения, черкесского национального освободительного движения, и ведущий передачи «Фри Дагестан» Умар Хитинав, также один из лидеров дагестанского бандподполья. Представитель национального движения Дагестана. Да, ну я немножко, подшучиваю, так скажем. Бывшего бандподполья. Да, ну и вот сейчас еще снова раз повторю, что собрались обсудить кабардино-балкаро-бурятскую свадьбу, получается. Кабардино-бурятскую. Кабардино-бурятскую свадьбу. Но, в общем-то, значит, новость подоспела. Я вот когда ехал сюда, дай-ка думаю, списочек вот этот Росфинмониторинга гляну, который в телеграмчике есть, я регулярно в своих социальных сетях выкладываю. Бурят, который, в общем-то, в этом списке находится под разными там причинами. Большая, конечно, часть бурят это там по 275, по 207, по 282 статье, но там есть еще некоторые буряты, которые вот как экстремисты, значит, движение АУЕ. То есть не за бурятскую независимость, а что-то где-то, там на зоне сидели, там что-то там сказали, там про какие-то черные порядки там и так далее. Ну, в общем, и сейчас оно тоже же экстремистское. АУЕ. Арестантский уклад един, короче. Ну вот, я помню, как-то лечу в Москву и слышу там «Аюй!» Мне там кричат сзади. Кричат «Ауе!» Я такой поворачиваюсь, голос-то знакомый, и не могу вспомнить, правда, кто. А это оказался наш знакомый. И он там с заднего кресла, мы там здороваемся, там, значит, он говорит, что ты же с ПВЗ, надо тебе было отвечать «Аюй!» Когда услышишь «Ауе», надо было кричать «Аюй!» В общем, такие смешные истории. Но я не знаю, правда, то есть у меня нет таких источников, значит, что, например, там по почте присылают, знаешь, то есть некоторым там, я не знаю, там аж решение суда, прислали, заверенное, знаешь, электронной печатью и так далее. Я думаю, ничего себе, это как вот человек, адвоката, что ли, нанял там какого-то специального, потому что по назначению адвокатишка, его же назначают там, так или иначе, на период следственных действий, и там сидит, я помню, в первом моем уголовном деле, там такой я говорю, ты же якутский бурятос. Он такой, а ты откуда? Я говорю, по роже же видно. И сейчас тоже вполне возможно, что вот те, которые прибегали, значит, к Бурлукову с обыском, они же, по-видимому, и мое дело вот это ведут, раз я там появился. Так что ничего в этом удивительного нет, что просто выращивают так, путинскую элиту эту новую, да, значит, чтобы на резонансных делах делать себе погоны. Я думаю, ты и твои коллеги, которые попали в этот список, вы являетесь для них очень ценными экземплярами, вы работодатели для них. Благодаря вам у них есть шанс сделать карьеру, заработать хорошие деньги, потом перспектива у них появляется. Лифт может заработать неожиданно. Поэтому вы для них очень ценные, как и я для своих. Я не знаю, кто возбудился там, потому что там же может ментовка возбудиться, а может ФСБ вести уголовное дело. То есть, вот как в моем случае в первый раз было. По терроризму работает только ФСБ. Да? То есть только по согласованию с ФСБ. То есть имеется в виду, что звездочка там это именно ФСБ завелось. Вот в Нальчике есть огромное 12-этажное здание, которое построило в свое время еще «Газпром».
Он похож на свечу. Мгм. Ну, представьте себе здание в 12 этажей. Вот. Потом «Газпром» как-то оттуда улизнул, и «Лукойл» появился. И эту территорию захватил тогда «Лукойл». Это здание было за какие-то долги изъято и передали ФСБ. И вот сейчас в этом огромном здании, представьте себе, битком набиты ФСБшники. Серьезных объектов государственной важности в Нальчике и в Кабардино-Балкарии нет. Военных частей нет, ядерного оружия нет. Граница по хребту с Грузией, она практически непроходимая. Там сидят пограничники, но они в основном зарабатывают себе деньги. И так, в общем, через хребет, конечно, шпионы там, в общем, не лазят. И как вы думаете, что может делать вот эта огромная армия ФСБшников в городе Нальчике, где иностранцев где-то 50 индусов, студентов, и где-то, может быть, около 1000 репатриантов, черкесов, которые возвращаются или вернулись, кто туристам, кто некоторые живут. Вот этот весь контингент их. И вдруг появляюсь я, и у меня есть еще один коллега, мы из этой республики вдвоем иноагенты, и мы для них как манна небесная. У них появилась на нас работа, мы им сейчас работу, мы для них работодатели, мы для них ценные экземпляры. Что бы они делали бы без нас? Ну, как сейчас же вот буквально неделю назад проскакивала информация, что 60 балкарцев задержано было каких-то там за организацию какой-то экстремистской или чего-то там ячейки. Если я не ошибаюсь, это именно в Кабардино-Балкарии была ситуация. Буквально 2 недели назад Мгм. был высажен десант из 300 человек в масках, спецподразделения, которые при поддержке местных спецслужб, местные боятся сами это делать, потому что за это призовут к ответу, но при их поддержке вот этот десант начал вытаскивать прямо из постелей, с автобусов, с автомашин людей за экстремизм, за создание банд формирования, вот то, о чем ты говоришь. Под надуманными предлогами их всех задерживают, везут в то, в общем, красивое здание «Газпрома» и предлагают, особо не церемонясь, или идете на СВО, или, в общем, садитесь в тюрьму. А в тюрьме, ну, большинство подписывает СВО, деваться некуда, потому что там давно не шутят. Вот это не Хабаровск, это Нальчик. Здесь вокруг бастующих ходить не будут, их сразу переедут. Поэтому они это знают. Наличие бороды это достаточно для обвинения в исламском, в общем, экстремизме. Тебя можно показывать? Сейчас я покажу бороду. Да, наличие бороды уже достаточно для основания для обвинения в ваххабизме, так называемом. Ну, так, в общем, образно выражаясь. Вот. И вот те, кто отказываются идти на СВО, они, конечно, попадают в тюрьму, их осуждают, а там для них создают такие условия, что они потом с радостью подписывают этот контракт. Ну, в течение нескольких месяцев подобное происходило в Дагестане, в нескольких точках. Брали группу в селах, местные дружины, навешивали на них всевозможные обвинения, радикализм, экстремизм, даже вымогательство, там, побои и так далее. Ну, на самом деле, такая практика, она популярна в Дагестане. В принципе, во многих селах есть местные дружины, да, которые следят за порядком общественным, потому что, как таковых, там, полицейских патрулей в селах не бывает, которые следят. Участковый и где-то там отдел полиции в большом селе, да, в маленьких селах что делать, если появляются там хулиганы или что-то такое. И да, тут же тот же фактор, просто если это мусульмане, которые не придерживаются там, официальной, в кавычках для России, позиции муфтиятовской, да, то они все инакомыслящие, враги, опасные террористы и экстремисты. И, кстати, вот несмотря на это,
на разграничение то, что экстремистскими делами занимается в том числе МВД, это Центр противодействия экстремизму. Давно уже террористические дела отданы под ФСБ, но фактически Центр он полностью, да, вот, работает под, скажем, патронажем ФСБ в направлении экстремизма сейчас уже. Если раньше они конфликтовали в интересах, то сейчас даже Центр полностью в интересах ФСБ работает в этом направлении, и они как бы выстраивают одну логику, там, антитеррористические, антиэкстремистские какие-то меры выполняют. И я не удивлен, почему такое здание. У нас в Махачкале тоже громадное здание, чуть ли не с размером с президентский дворец, который не маленький, да? И этот огромный раздутый штат, он нужен, во-первых, если мы говорим о Северном Кавказе, во-первых, там огромный контингент, скажем, кураторов, надсмотрщиков по колониальной политике, да, это СМИ, это чиновники, это религиозные организации, это общественные организации, их всех курируют и контролируют. То есть это мини-КГБ, да, вот Да, с этой да, структурой, там там что? всякие Нет, почему отделения, это мини-КГБ? первое, Это второе, ка- третье. Не, ну, Это КГБ. то есть имеется в виду, что на Кавказских республиках там возродили вот эту структуру, которая КГБ было по Так вот она этим не умирала. отделениям. Во-первых, оно не умирало, а если копнуть дальше, то это опричнина Ивана Грозного. Да. По большому. Мгм. Оттуда идет начало. Ну, то есть в этом отношении, конечно, бурятам, так можно сказать, в кавычках повезло. Хотя, с другой стороны, ведь у нас вот этот страх, да, вот, ну, у нас, как говорят, почему женщины, ну, говорят, да, что в основном там среди бурятских национальных активистов, условно говоря, большая часть это выступающие там где-то проработанные, так скажем, я их так называю, женщины, да, ну, которые на международной поляне выступают в основном, потому что болевой порог у женщин сниженный, так скажем, да, а вот у мужики, ну, боятся боли, пыток там и всего прочего. И это же ведь закрепилось с 30-х годов, когда тотально выгребалось. Бурятское население там вывозили просто, ну, всех самых образованных и так далее. Мы лишились фактически своей собственной элиты. И в отличие от многих других народов, вот многие не понимают, да, бурят это, вот говорят, ой, там буряты в Монголии живут, где-то в Китае живут. В Китае живет 3000. И то это, ну, какие-то вот пастухи там и так далее, там и так далее. То есть они в основном скотом занимаются, там интеллигенции нет. Там туда не убежали наши самые славные умы, так скажем, в Китае или в Монголию туда не убежали, а то убежали те люди, у которых что-то было, условно говоря, средний класс. Да, и там их тоже догнала эта советская власть. В Монголии вообще всех мужчин старше 13 лет перерезали, уничтожили. Халхи в этом отношении они проявили ну, то есть репрессии вот они были глобальные, тотальные, там все население. Не удалось никому скрыться. И вот этот страх, вот он есть. И в этом отношении вот это вот такая неизведанная тема, в том числе для ученых, для того, чтобы понять, а почему так мало бурятских мужчин в национальном движении бурятском, современном, я имею в виду, говорю. Ну, у нас чуть-чуть ситуация немножко по-другому. Ну, в период Кавказской войны было уничтожено 90 или изгнано. Я просто считаю, что Кавказская война не закончилась. Было изгнано в Османскую Турцию или уничтожено 90% черкесского населения. Из тех, кто остались благодаря горам, жалости никакой не было. Но вот эти 3 республики, которые сейчас, это не республики, а резервации, Да. это так называемая Кабардино-Балкария, Карачаево-Черкесия и Адыгея. Они сохранились благодаря горам. Вот эта вся предгорная равнина, это Краснодарский, Ставропольские края и юг Ростовской области, она практически была, грубо выражаясь, очищена от местного населения. А вот эти резервации остались вдоль гор, уже в непосредственной близости к Кавказскому хребту, благодаря вот этим горам. Ну, откровенно говоря, русская артиллерия в горах была весьма неэффективна, там уже другие законы действовали. И вот эти 10% остались благодаря вот этим горам. Никакой жалости не было. И сейчас такое же отношение. Вот мы помним вот этот хабаровские протесты Фургала.
тогда в общем, к этим протестующим очень мягко относились. В общем, они даже их особо трогать не стали. Это все сошло постепенно, в общем, угасло. А в то же время, мы помним, были протесты в Ингушетии. Все сидят. Даже не те активисты, не организаторы, там отдельных организаторов не было. А кто больше всех говорил, кто был впереди, кого больше видели, кого больше записали фермеры, получили в среднем около 10 лет, в том числе и женщины. Но меня вот по Ингушетии не то, что уж чего в Бурятии в принципе невозможно, да? Ингушские полицейские там сменили руководство, на парашютике какой-то хрен спустился вместо ингуша, или я не знаю, кто там был начальником. Значит, но они отказались разгонять, и тогда туда пригнали каких-то других. Ростовский, да. Вот. Прилетел в аэропорт Ростовский. Чего нет у бурят? Так не может быть. Ингушские гвардейцы, они всегда, в общем, поддерживали эти протесты, им обеспечивали безопасность. Когда им дали команду разогнать, они отказались. Туда отправили Ростовскую гвардию. Они встретили Ростовскую гвардию в аэропорту. Заблокировали, сказали: ребята, это наш вопрос, мы здесь разберемся. А то стенка на стенку пойдем. Да, и те были вынуждены убраться. Потом сняли руководство, поувольняли, некоторых попересажали из этих ингушских гвардейцев. И после этого уже ростовские и волгоградские приехали и начали задерживать уже всех активистов, которые принимали участие в этом протесте. Вспомните Башкортостан, ситуация последняя, вот, когда там были протестные акции, там тоже была аналогичная ситуация, когда пригнали из других регионов, просто потому что местные не проявляли жестокости. Это не, сразу говорю, это не Дагестан. Если бы, несмотря на то, что я там из Дагестана, я мог бы вставить Дагестан в эту же череду, да, где местные не поняли. К сожалению, у нас там катастрофа. У нас почему есть такое сегментирование, да, кто работает в полиции, его уже фактически не считают, да, за своего, он уже чужой. Это 100% манкурт, потому что, смотря на наши протесты, а у нас ситуация, вот эта вот градация мужчины, женщины, активисты, она очень сильно чувствуется, да. Не по той причине, по которой ты сказал, конечно же, там про болевой порог. Есть одна причина. У нас силовики, они полностью подчиненные, большинство из них, у них мозги промытые, у нас вот этот вот стабильный конфликт в регионе сохранялся до последних лет, до полномасштабного вторжения, до 2014-2017 года. Да? Когда можно было легко любого обозвать ваххабистом-террористом, и каждый полицейский с пеной во рту, с озлоблением будет тебя проклинать, видеть тебя просто. Вот если скажет, он злодей, вот, никаких сомнений не будет. На своем примере скажу, ко мне там вламывается ОМОН в 6 утра, да, выкинули меня на улицу, это декабрь месяц, в бриджах и майке с кровати выкинули, ласточкой поставили и проводят там обыск. Через час меня только завели, я читаю постановление, там у меня я не подозреваю ничего, я просто как свидетель вызван, да, на допрос, понимаете? Я спрашиваю этого ОМОНовцев, у командира этого подразделения, я говорю, со своей головой дружите, говорю, что-то зверское отношение. А что, говорит, вам ваххабистам так и надо? Я говорю, кто тебе сказал, кто я есть? Вот кто тебе сказал это, да, кто я есть и почему ты сам? Ну вы же ваххабисты, все такие, вы же там нас убить хотите. Понимаешь, что... Не, это же понятно, что кто в полицию идет, кто да, в ОМОН, тем более, кто идет. Туда не идут интеллектуалы или люди, которые могут правильно сложить. Так я тебе больше скажу, когда я учился на психфаке, я хотел устроиться в полицию на стажировку, мне отказали. Сказали, во-первых, начальнику это неинтересно, деньги психолога, зарплату психолога он получает себе. Во-вторых, говорит, у нас свой психолог. Начальник выходит, мне так и сказал замначальника ЦП. Он мне сказал в личном разговоре, начальник выходит и говорит, кто хороший, кто плохой и что с этим делать. То есть вот вся их психологическая работа, даже психолог не нужен им. Почему? Потому что у начальника есть установка, у меня конкретно отдал ответ. И по поводу активизма. Несмотря на это, внутри Дагестана, да, активизм как таковой невозможен, но женщины нет проявляют какую-то вот активность, как мы смотрим. В 2022 году там против мобилизации митинги были.
другие собрания, не считая аэропортовского вот этого стихийного митинга. В основном, да, можно сказать, что, но у нас все равно, несмотря на все эти угрозы и страхи, мужчины как бы не закончились ни внутри, ни снаружи. Однако, в отличие от других регионов, как Ибрагим правильно сказал, у нас последствия более критические. Даже по тому же аэропортовскому делу, там 15-20 лет, там больше 100 человек, просто рядом стоял, мимо проходил, там даже в первопричинах покопаться, если все очень сомнительно и провокационно было сделано, то есть не удивлюсь, если те сами ФСБшники и полицейские это все организовали как этот способ, во-первых, погасить протестное настроение, во-вторых, заработать себе хорошенько. Да? Ну да, сместить очередное смещение, Да. там пустили слухи там и так далее, это же естественно. Но и с другой стороны, почему вот у бурят такое, ну, еще исторически все равно у нас патриархальное общество, кто бы ничего не говорил, да, там, хотя появляются вот эти всякие блогеры, которых мы смотрели, вдруг внезапно такие, знаешь, такие ксенофобы, патриоты и так далее. Я говорю, что они же очень хитро делают, они начинают мешать национализм, требования суверенитета и независимости с ксенофобией. А ксенофобия, ну, азиаты больны ксенофобией, китайцы больны, монголы больны, корейцы, там, японцы и так далее. То есть это есть. То есть, может быть, это не проявляется в виде каких-то националистических, как вот это принято, да, но вот что-то типа ксенофобии, и все равно общество патриархальное остается. Хотя там, конечно, некоторые женщины там волей-неволей становятся главами семей там и так далее, и у них возникает ложное ощущение о том, что целиком общество бурятское, оно вот такое какое-то современное, там, значит, что вот мы там перешагнули, это вот все мечта этих коммунистов-социалистов была, значит, из бурят сделать, значит, из раннефеодальной там раздробленности родов там и все прочее, значит, превратить в какой-то там советский народ и все прочее, скакнуть там сразу в социализм, коммунизм и все прочее. И вот это до сих пор, вот эти нарративчики, они работают. И в этом отношении, естественно, считается, что, ну, как бы мнение женщины, ну, оно такое, ну, что-то она там говорит, да, там, ну, наговорила на уголовку, но все равно отношения со стороны судей, прокуроров и так далее ей по максимуму никогда не дадут. Ну и потом это очень выгодно для русских властей вот их продвигать. Вот почему со мной все борются, да? Все, кому не лень, там, значит, мент Хасоев здесь, да, тебе известный. Там, значит, мент БНД из США, который внедрялся в мое ближайшее окружение, значит. Еще там парочка, значит, лично со мной незнакомых людей, которые вдруг там, значит, обострились, потому что я первый на первом форуме свободных государств пост России, значит, здесь в Варшаве 8 мая 2022 года заявил о том, что бурятский народ хочет суверенитета и независимости. То есть до этого никто из них об этом не говорил, но может быть так. Про себя, так скажем, где-то на форумах они так что-то где-то пописывали и так далее, но официально не заявляли, естественно. И им пришлось срочно менять свои, значит, эти для настройки, так скажем, или, может быть, они получают там из какого-нибудь там своего центра, значит, или там со своих кураторов, значит, какие-то письма или еще что-то, значит, для того, чтобы, ну, вот надо это, Халтаров там высказался, сейчас вдруг поедет в Украину воевать там и так далее, ну, нужно срочно против него работать, короче. И вся вот эта банда, значит, вот этих вот всех наймитов, так скажем, русского мира. Я не могу сказать, что они манкурты. Кто-то из них шизофреник, кто-то из них просто, ну, инвалид какой-то там разной степени, так скажем. Разной же степени вот этой инвалидности бывает и так далее. Ну, вот какие-то свои внутренние там, значит, комплексы на мне решили отработать, потому что, ну, как бы, меня там, я не знаю, какие-то сказки про меня рассказывают, значит, ездят, множат, значит, против меня всякого рода слухи, всякого рода, значит, дезинформацию и так далее. Если я, наоборот, я вот в этом утверждаюсь как раз. Я все ждал и ждал, я говорю, позвольте, я первый начал говорить за суверенитет и независимость, они еще должны были в 22 году, значит, экстремистскую какую-нибудь статью мне навесить, короче. А почему сейчас, вот я думаю. И я предполагаю, что это было связано с тем, что я написал письмо
от Бурятского республиканского центра, который вот мы создали по примеру Смоленского республиканского центра здесь, в Варшаве, неформальная организацию. От организации, значит, от партии Бурятского возрождения, Бурят-Гурюн, я написал письмо. Значит, в тот момент, когда Путин на поклон Си Цзиньпиню полетел, я написал письмо в, значит, несколько китайских организаций, представительства, непосредственно в администрацию Си Цзиньпиня написал, в канцелярию. Не помню, еще в какую-то организацию тоже представительскую. Но это мне искусственный интеллект подсказал, куда писать. Ну и написал параллельно в МИД Рашкинский о том, что мы, буряты, готовы, поскольку, значит, в период вот этого, значит, завоевания Китая империи Цин, значит, русскими были заключены неравноправные договоры, в том числе, ну, с Цинской империей, значит, и мы, буряты, как акторы в этих договорах никак не упомянуты, не участвовали, мы их признаем не равноправными договорами. Есть такая формулировка у китайцев, заключение неравноправных договоров, и там целый перечень есть. И я там написал в письме, что вот пора бы Китаю, значит, тоже, основываясь на нашем, собственно говоря, на нашей ситуации, и поскольку у нас там незаконно русифицирует, а мы вот хотим, например, китайский язык учить в Иркутске. И там, значит, помните, было выступление там каких-то дегенератов, видимо, по этому поводу. И я, значит, они записали, что вот нам школу не достроили, а, мол, где-то там русскую школу в Дагестане, там, в Душанбе, где-то в Таджикистане строят, а нам типа школу не достраивают. А я говорю, опля, этим, значит, там в каком-то маленьком вымирающем русском селе школу строят, а бурятам школу в Иркутске не могут организовать. Народу, на чьих ресурсах, значит, весь этот Иркутск выстроился, выкормился, значит, и вообще существует. В хамском виде, там, значит, ну, какой-то класс там где-то разрешили, там, и то на уровне, там, чуть ли не воскресной школы, там, и так далее, да. И я тогда написал, я говорю, просьба, там, Си Цзиньпиню, правительству, выделить деньги на постройку института Конфуция и передать привет Алаверды, значит, Путину по этому поводу. И мы хотим, в общем-то, ну, как бы, руководствуясь вашей мудрой, там, значит, политикой, ну, в общем, в таком формате. И, судя по всему, вот именно по этому поводу, потому что я написал китайцам, и китайцы могли, кстати, получить это письмо и отослать, сказать, что вот, смотрите, какой-то у вас там сепаратист завелся. Ты там не просил арестовать Путина Не, ну, я же не представитель русской оппозиции, чтобы о каких-то невероятных вещах мечтать, да, то есть все конкретно, то есть мы на конкретной точке я обратился, значит, что мы признаем, и это, видимо, еще, возможно, подействовало на тех дурачков, которые сидят в МИДе, учитывая, что там вот эта Машка Захарова, алкоголик, там, значит, они там уже известно, что эти МИДовские, значит, там наркотиками, да, по Южной Америке вывозят там с этой, как его, с Венесуэлы, там сколько тонн вывозили, с Кубы там и так далее, то есть это глубоко больные, значит, зависимые люди. И, естественно, представляешь, им такое письмо пришло, которое в том числе еще и на китайском написано. И вполне возможно, что именно этот повод мог спровоцировать, значит, возведение на меня. А там уже они дело-то, видимо, готовили. Так сидел какой-нибудь там оперок. Я помню, первое уголовное дело у меня вел Летеха Бусыгин. Забыл, как его фамилию помню. Ну, может, это его и не настоящая фамилия, но вот он там фигурировал в этом деле как лейтенант Бусыгин, короче. После того, как он завершил дело, я там периодически с ним пересекался. Ну, что, говорю, капитана дали тебе? Он говорит, да, дали после моего дела. Ну, то есть это чисто вот погонное дело, как бы, да? Ну, вообще, вопрос, как вносят эти списки, для меня он остается закрытым. Почему? Еще в 2016 году, осенью 2016 года, меня подали в федеральный розыск. Основная статья была 205.5, часть 2, это участие в террористической организации, участие в деятельности террористической организации. Позже меня подали в международный розыск Интерпол, это уже по статье организация деятельности террористической организации. Насколько я знаю из материала уголовного дела, допустим, на мне там был терроризм, на мне был противоречащий статье терроризм одновременно по одному и тому же эпизоду статья экстремизм.
То есть участие в террористической деятельности, участие в экстремистской деятельности. Была статья, попытка, я не помню точно формулировку. Государственного переворота, что-нибудь в этом смена роде, да? конституционного строя, что-то вроде того, короче. Покушение на конституционный строй и государственный переворот, да. Это самые основные там, 3 статьи, там уже от пятнашки 100%, да, что там еще какая-то база была, хранение, распространение там, и так далее. Я еще тогда общественно-правозащитной деятельностью занимался, лекции давал. В общем, там достаточно много было всего, но вот основные по федеральному и международному розыску были участие и организация террористической деятельности. Однако в список террористов и экстремистов я попал только где-то, если не ошибаюсь, весной этого года или чуть раньше, ну то есть какой период, да, 10 лет я не попадал в этот список, и мне было очень интересно. Люди, только недавно появившиеся, допустим, в политическо-информационном пространстве, быстро залетали. Я такой, подожди, а что происходит? Я уже террорист бывалый. Почему меня нет в этом списке? И знаешь, какие порождают, все это время порождало какие слухи и разговоры? Ну, типа, может быть, ты там прикрываешься, может быть, это все, ты, короче, там агент, поэтому... Я говорю, ну, блин, в первую очередь они тебя внесут во всевозможные списки, чтобы показать, что ты крутой, короче, крутой сепаратист-экстремист, чтобы ты влился в компашку, наверное, я так думаю. И в последнюю очередь, если это действительно как бы для них опасно, потому что любое такое мероприятие, это рейтинг тебе, а не, скажем, вред тебе. Ну, кто там, какой финансовый баланс у тебя есть в России? Вот я вот сейчас хотел такое... Ты же тоже в этом списке сидишь, да, со звездочки? Еще ты плюс еще и иноагентом признан, или нет? Лично, индивидуально нет, я не признаю. Ага. Я не нашел себя. У меня есть 2 списка. Ибрагим, Ну, я на тебя там камеру уже, да. Я в 2 списках запрещен. То есть я в списке Роскомониторинга, террорист-экстремист, и еще в каком-то списке, я не помню, я запрещен именно. Моя деятельность запрещена. Вот так, как это? Это не иноагент, а что-то другое. Я не помню. Но, как в свое время сказала Лилия Ахиджакова, иноагент – это знак качества. По всей вероятности. Да, ну что-то вот ни меня, ни Умара в иноагентах нет. Не дорабатываем, получается. Деньги не берем. Вы еще не доработали. Тогда... Давай это, может быть, пойдем возле американского посольства, там кинем, значит, по кепочке там, короче, и, в общем, Ибрагим, какой-нибудь американский дипломат нам даст карточку от пару грошей. Получил уже, да? Не, ну я уже давно работаю и на ФСБ, на ЦРУ, на МОСАД, на грузинскую разведку и на весь мировой империализм АМИ-6. вместе взятый. Вот такой я крутой парень. А вот те, которые об этом постоянно говорят, ну я... Сидят в этом 12-этажном здании. Да, мальчики. я не возражаю, когда мне об этом говорят, я только надуваю щеки и смотрю в небо. Джеймс Бонд столько не делал. Да, говорю, да, я вот я всем нужен, вот я, в общем, мне платят все, а вы кому-нибудь нужны сами, кроме своего начальства. Не, ну не секрет же, что сейчас большая часть, ну я за бурятских политзаключенных могу сказать, что большая часть вот тех, которые получили сейчас огромные срока, там больше 10 лет, да, это вот, значит, Бадмаев, значит, потом Саян, вот этот, забыл, как его фамилия, Царендаржиев, по-моему, значит, они попались на провокацию. Еще там один умственно отсталый, ну, у него серьезно, то есть он инвалид, то есть это как бы не дурачок, а вот именно у него серьезная умственная отсталость. Она, ну, как бы по диагнозу, да, то есть его тоже вот какие-то ФСБшники там, то ли из Новосибирска, то ли из Хакасии убедили, что вот он поедет воевать там, значит, ему дали задание, он там все, пошел, купил военторг, там какие-то эти, значит, купил на поезд, поехал, его где-то там на ЮРГ перехватили, значит, задержали, в общем. Ну и, конечно, такому говорят, ты вот это собирался делать? Он говорит, да, я собирался делать. То есть, если
если бы ему сказали, ты собирался корову доить, он бы то же самое также ответил бы, корову доить. И вот не секрет, там же был такой, значит, которого вместо Чикатило расстреляли, его поймали просто такого умственно отсталого, значит, да. И следователь ему говорил, и тот такие, какие показания хотел, тот такие показания ему дал, и его уже успели расстрелять к тому времени, когда Чикатило задержали. И здесь такая же тоже ситуация, то есть вот они палочки до поры до времени рубят, да, но значит, им же надо каким-то образом вот этим заниматься, то есть создают всякие поддельные, вот я сейчас, например, регистрировался, ну, мне нужен был новый email, и обнаружил, что со схожим названием email уже кем-то занятый. И я такой думаю, опа, а кто его знает, может быть, с этого имейла рассылку ведут от моего имени. Ну да. Так что я всех предупреждаю, вот всех, кто меня смотрит там и так далее, всех, кто меня видит, мы никакой деятельности, вот я, Бурятский республиканский центр или наша партия, я изначально там даже в анкете писал, что мы ведем деятельность только за рубежом, вне досягаемости и вне юрисдикции русского закона. Кстати, то же самое я. Только за рубежом, никаких внутренних действий, никаких заданий и все прочее я нигде не даю там на территории. Это так, для не справки, а для всех вообще, кто там. Знаешь, Журтан, вот Но. у меня есть, ну я не знаю, мечта или нет, но в общем, одно такое пожелание, вот чего я очень хочу. Вот когда вот все это кончится, и Аллах нам даст такие возможности, вот, я бы инсценировал бы целое движение по ликвидации остатков КГБ. Согласен. Вот СБУ в Украине, КГБ в Беларуси, КНБ. Нет, КГБ в Беларуси, КНБ в этом, в Казахстане, в Кыргызстане, везде вот эти потомки КГБ, потомки царской охранки и опричнины Ивана Грозного, всех их надо иллюстрировать. Ну, расстрелять, конечно, мы не сможем, это будет слишком зверски, нам этого никто не позволит, но ликвидировать эти организации, и все, кто близко даже проходили рядом с этими людьми, они должны попасть в списки, для которых запрещено принимать участие в государственных органах. Пусть идут чабанами, пастухами, но ни в какие государственные органы. Для них есть очень хорошая, значит, ну как ад, да? То есть имеется в виду пенсия. Это, короче, работать дворниками в Москве. То есть мы их всех должны собрать и туда выслать, короче. Чтобы они пополняли ряды вот этого русского мира и на себе, на своей шкурке ощутили то, что они продвигают в регионах. Они же ведь продвигают русский мир, фактически. Они же, еще самое главное, что они же себя манкуртами вообще нисколько не считают. Это элита. Ты что? Нет, ты что? Они там о себе думают, как, значит, я не знаю, как там, чуть ли не первейших бурятах вот там, например. Достаточно посмотреть во двор вот этого Начикского Газпрома, а там забор решетчатый стоит. Там очень высокая, в общем, решетка. Надо посмотреть на тот автопарк, который стоит во дворе. Так, до первого фламинго. Да. И, откровенно говоря, вот эти люди, вот периодически, если посмотреть на историю, они периодически творили очень жестокие вещи. Царская охранка, опричнина, сколько они людей уничтожили. Царская охранка, потом этот НКВД, КГБ. На каком-то уровне они признают, как все это, как вот это зверство они признают ошибкой, извиняются перед народом, и на следующий день все начинают заново, с чистого листа. Я помню, на уроках истории там у нас была такая Ситникова Тамара Васильевна, и она такая, ну, такая, знаешь, вот историчка была прям вот как пропагандист. И она так все толково растолковывала, знаешь, вот под видом вот этих вот всяких классовых теорий там и так далее. И когда до репрессий дошли, она говорит, ну, вы знаете, это были перегибы. А я такой не стерпел, я говорю, а как это моего прадеда? Значит, взяли, дед мой там, у него, ну, там, в общем, дети были, один ребенок умер от недоедания из-за этого, старший сын.
старший брат моего деда, короче. Я говорю, что это, говорю, перегибы, что ли, были? Говорю, я вы что? Я говорю, мой дед такой обструкции там подвергся, короче, со стороны этих голодранцев. Я говорю, вы это называете перегибами, Русская я была, говорю, да? сколько? Ну, естественно. Ну, То есть понятно. логика такая, что это были 90-е годы, это когда, ну, вот действительно их там учителя, они по-другому себя вели. Сейчас говорят, то, что там происходит, это вот возврат к поздним 80-м годам, вот этим там, может быть, даже начало 80-х годов, когда вот это лилась просто пропаганда. При этом я помню, как-то я был в Иркутске, и там, значит, это может быть только, знаешь, в Бурятии такая либерализация случилась. И то в Улан-Удэ, может быть, только конкретно в нашей школе. Я не знаю, как в других там школах было. Но я помню, хотел просто разобраться с одним там какой-то мразотой. В Бурятии это, по-моему, 15 или 16 ли год был. Молодой, значит, учитель вот только выпустился из БГУ, значит. И я там, помню, где-то там с ним пересекался. И он там, значит, заявил на уроках истории, вообще на чистом глазу, значит, бурятам, там, которые дети сидели, что буряты вот до прихода русских были бездельниками, ничего не делали, ничего не умели. И это учитель истории такое заявляет. Естественно, дети не стерпели, пожаловались родителям, родители донесли. Ну, ничего, конечно, ему не было сделано, естественно. То есть. И мой вот этот порыв пойти его наказать просто-напросто, ну, то есть я понимал, что у меня уже тогда судимость была, что если я там просто, ну, приду и с ним там поговорю, это может обернуться какой-то еще дополнительной судимостью. Поэтому, к сожалению, не сделал, хотя надо было просто где-то его подкараулить, но это вот вернулось, это то, что было буквально в 80-е годы, в 70-е, в 50-е, в 60-е годы, буряты это на каждом этапе все это слушали. И вот когда я был в Иркутске, я помню, это был где-то 2005 год, я иду, и, значит, вот там какой-то бюст стоит Гагарина, и, значит, я помню, это увидела меня, училка детского сада, видимо, потому что дети были маленькие, и как давай там вот это простой русский парень, полетел в простой русский космос на простой русской ракете, там, значит, и вот он, представляете, первый в мире был, и дети там стоят. Но я вот прочувствовал, что вот там-то в Иркутске вот это вот, значит, идеология, ну, это то же самое, что в нацистской Германии было, да, исключительность вот создания такого героя, и это вот действительно с детских лет начиналось воспитывать, и поэтому ничего удивительного нет. Я в свое время такой тезис разработал, что Иркутск это самая антибурятская скопище быдломасс. Потому что я такую теорию разрабатывал, что у нас, значит, ассимиляция, вот эти все процессы, да, то, как нас русские хотят колонизировать и уничтожить, она идет через формирование быдломассы. То есть в быдло превращают, ну, то потом, что эволюционировало в люмпинов и комбедовцев, потому что если, ну, там, посмотреть, что это, ну, я идеализировал на тот момент бурят, что все буряты были такие замечательные, там все свободную независимую Бурятию хотели, там жили, там, ну, как вот эти, знаешь, как индейцы такие, там, брали, что там это, что нужно было от природы и так далее. Ну, такое идеалистическое, такое немножко левацкое такое состояние, да, у народа было. А потом, ну, изучая историю, ты понимаешь, что было на чем сделать вот это разделение, да, общества произвести между вот этими голодранцами там, и так далее. То есть они сами по себе такие социально близкие. В этом Ленин очень великую вещь сделал для большевизма там, и так далее, что он учел вот этот фактор, что вне зависимости от национальности, да, какие разные бы национальности ни были, социально близкие. Вот вор-бурят тогда на тот момент, да, он сильно был поражен в правах относительно того же русского вора. Но они оба социально близкие, у них есть определенная социальная цель, они друг друга лучше понимали. Сказки почитаем русские народные, где Иван Григорьевич лежит, и возьмем сказки других народов, где ни одного лентяя не запечатлено. Тут уже становится все на местах. Ну, на самом деле, кроме смеха, я не знаю ни одной народной сказки, ни русских народов, где есть лентяй. Кроме русских сказок. Герои. Да, еще и герой. Понимаешь? Так вот, о чем я, смотри.
речь же о 90-х, о учителях, даже о школе, об истории. Вроде бы наступило время гласности, да? Вроде бы должно было все рухнуть, и даже те же учителя, которые как бы должны обладать умением мысли, должны были сказать, да, вот знаешь, нам тут втирали всякую дичь, а на самом деле все было не так, у нас же теперь там расцвет демократии, свобода слова, мы можем сказать, что был колониализм и так далее. Нет. Если даже после развала Совка колониализм в умах не ушел, значит его укоренили. Это первое. Второе, я хотел бы для справки напомнить, 37-38 годы прошлого века, сталинские репрессии, которые якобы по доносам произошли, более 1,6 миллионов человек были арестованы и около 700 тысяч были расстреляны за короткий период, там, почти 1,5 года. То есть такой момент, что, во-первых, пришли колонизаторы захватывать, уничтожили местное население. Когда не осталось интеллигенции связи с историей, принесли новую историю, сказали, вы все были какие-то такие, сякие, никакие, а мы принесли вам цивилизацию. Загнали русских учителей, которые эту мантру повторяют каждый день, они спят, повторяют ее, как учителя же говорят, 3 часа ночи тебя разбужу, чтобы от зубов отлетал. Вот, наверное, они сами такие же, то есть 3 часа ночи просыпаются, у них от зубов отлетает, они засыпают. Мы русские, как ты сказал, русский мальчик на русской ракете покорил русский космос, взлетев с русской земли в русской вселенной, где, наверное, даже Бог русский. Ну, вот примерно так, да? Не, ну да, и многие же живут, и хорошо вот сейчас вот война в Украине, да, вот она обнулила вот этих по большей части, вот, которые добровольцами же побежали. Я не думаю, что их... Нам нужна была это обнуление. Я думаю, после того, как мы решим вопрос с потомками опричников и КГБшников, вторым вопросом надо решать вопрос с учителями. Угу. Именно они воспитали вот этих защитников Родины, которые пошли защищать Родину в Украину. Именно они, это их ученики. Они испортили этих, они же все родились детьми чистыми. Они такими не родились, они стали такими. А кто их так сделал? В первую очередь учителя и родители. И они должны отвечать. Вот эти родители, ну, может быть, есть какая-то утилизация какой-то части, может быть, это тоже обосновано, потому что большинство из них может родить только себе подобных. А учителя, государство, вот я хотел бы, в общем, процитировать Гольду Майер, премьер-министра Израиля. Она сказала, государство строит 3 человека. Это учитель, который готовит будущее поколение, врач, который следит за здоровьем будущего поколения, и солдат, военный, который всех их охраняет. Вот 3 основных, первых 3 столпа строителей государства. Если мы оставим своих детей этим учителям, они снова воспитают защитников Родины. Вот таких же. Этой Родины. Да, вот таких же. То же самое. Которые легко, чтобы заработать деньги, могут пойти к соседям воевать. Вот поэтому бурятские национальные... Они тоже защитники Родины, учителя. Они вкидыватели бюллетеней. Они, которые выбирают парламент и президента, это они ходят и выполняют эту задачу лучше, чем любой КГБшник. Естественно, причем как бы самостоятельно и с озорством еще. То есть им не надо лишний раз там приходить, контролировать и так далее. И в этом отношении я вот и говорю, что пока бурятские национальные движения там, значит, занимаются дискредитацией друг друга, да, конкретно дискредитацией меня, потому что когда, откровенно говоря, я всем говорю, что я говорю, поймите, есть активисты, а есть бурятское национальное движение, это наше, говорю. Активисты это так. А движение бурятское национальное, извините, только одно, это Халтаров и соратники. Так что ничего удивительного в этом нет, что мне так давно не получалось, так скажем, они не возбуждали вот эту террористическую статью, потому что вот им не удалось дискредитировать меня в течение этого времени. Понимаете, это сколько уже? 5 лет, уже, подождите, да, 4 года полных прошло с того момента. Вот не удалось.
им меня дискредитировать, и значит, они тогда решили взяться, и понятно, что вот это нахождение в этом списке Росфинмониторинга, это блокировка всех счетов. Это естественно, что также всех родственников начнут сейчас по прямой и по побочным линиям там таскать, там бывшую жену там начнут допрашивать, значит, там приходите, там и все прочее, там, значит, родственников, отца, мать, других родственников, которых у меня большое количество там в Улан-Удэ живет там, и так далее, кто еще не уехал, уезжайте. И, в общем, при любом таком, значит, вещи я потом конкретно отдельный эфир проведу, что делать, куда писать заявления там и так далее. Пришли к вам с обыском или вызывают куда-то без повестки. Обязательно требовать повестку. Повестка – это ваш шанс эмигрировать в Германию, получить гуманитарную визу за преследование, будучи моим родственником, например, или бывшая там, ну, какая-нибудь жена там, или еще какие-нибудь люди, которые меня окружали, достаточно большое количество друзей, одноклассников, одногруппников там и так далее. Тоже пойдут сейчас по ним, это я как чувствую. И в этом отношении, естественно, что сохраняйте, по звонку не ходите, обязательно повестки, обязательно письменные документы, потому что это поможет вам получить гуманитарные визы. Я со своей стороны тоже постараюсь вам определенные письма в посольство написать, если сложившиеся факты будут иметь место. Обязательно пишите мне. Я под комментарием, под описанием видео оставлю свой новый email, куда вы можете писать всю эту информацию. И, в общем, начнут вас кошмарить. Ну, мы тут тоже не останемся. Уже будем составлять список Халтарова, список Вьюшкова там, и так далее, кто, чтобы их вообще в приличных странах мира, там, в какой-нибудь там, во Вьетнам не пускали, в Таиланд, куда они любят ездить, эти все судьи там и так далее, отдыхать. Куда осталось? Да, куда осталось, короче. Ну, в общем, чтобы... А потом у многих же, например, я знаю у судей, в Черногории домик, где-нибудь в Сербии домик есть, в Хорватии, говорят, домики есть у них. Так что мы тут тоже не лыком шиты, так скажем, в Европейском Союзе. За нами сила НАТО. Госдеп. В общем, и естественно, то есть это придает как бы больше энергии. Значит, что Зуртан Халтаров, Зуртан Михайлович в списке висит со звездой. Ну, естественно, как они... американский шпион, да? А естественно, они... Знаешь, почему это? Потому что у меня, вот то, что я генерирую, то, что я говорю, это вот оно входит, запоминается, да? Ну, не, опустим вот эти клички всякие, там, еще там, что я там своим недругам, так скажем, даю, она же вообще разлетается, там даже всякие русские нацики начинают за мной вторить, повторять. Ты представляешь, я добиваюсь того, что местные там фашисты, нацисты говорят то, что я говорю. И они боятся вот этого простого, вот этой простой триады, которая мне пришла, это откровение Тенгери было, это, мне оно приснилось. Бурятия для бурят, бурятам бурятскую власть, Бурятия от Енисея до Амура, только так и не иначе. Бурятия для бурят, бурятам бурятскую власть, Бурятия от Енисея до Амура. Бурятия для бурят, бурятам бурятскую власть, Бурятия от Енисея до Амура. Всем пока и до новых встреч, дорогие друзья. Вместе мы победим. А почему до Амура?